Рассказ ведется от лица девушки. Наконец-то я переехала в новую однокомнатную квартиру. Моей радости нет предела. Больше мне не нужно жить с родителями и вечно слушать их нотации по всяким пустякам. Вещи я распаковала и расставила мебель с помощниками еще вчера. Сегодня воскресенье, и я сижу за компьютером и смотрю фильм, укрывшись теплым пледом и попивая чай с печеньем. За окном идет дождик и стучит в окно. Весь день я просмотрела разные фильмы. Наступил вечер. На часах 18:45. И я решила поужинать. Приготовила себе поесть и, взяв книжку, пошла валяться на диване. Пока читала, я не заметила, как уснула. Но мой сон прервал громкий стук за стеной. Часы показывали полночь и 1 минуту. И зачем стучать в стену, да в такое позднее время? Ну что за соседи? Недовольно буркнула я. Стук повторился. Приставив ухо к стене, я стала вслушиваться, но никто там ничего не говорил. Пол не скрипел, просто были стуки через каждых 3 секунды. Прождав еще минуты 4, меня жутко стали бесить эти стуки, и я захотела ударить в ответ. Но внезапно все прекратилось. Подумав, что соседи наконец угомонились, я унесла посуду с дивана на кухню и вскоре легла спать. Звонок будильника, 7 часов утра. Я встала и, умывшись, пошла завтракать. Позавтракав и одевшись, я отправилась на работу. Работала я, кстати, официанткой в неплохом кафе. Мой рабочий день закончился в 19:05. Уставшая, я пошла домой. Придя домой и поужинав, я, как всегда, села за компьютер и начала смотреть очередной фильм. На этот раз это был ужастик. Прошел 1 час и 45 минут. Фильм кончился, и у меня остался некий страх после просмотра фильма. Подумав, что хватит сидеть за компьютером, я налила себе стакан чая, и я посмотрела на часы. Было уже 21:50. Приняв душ, я легла на кровати и принялась читать вчерашнюю недочитанную книгу. Сон уже подкрадывался ко мне, но я продолжила чтение. Уж больно интересная книга. Внезапно рядом со мной за стеной раздался громкий стук. От страха я немного вздрогнула. «Опять?» – подумала я. Посмотрела на часы. Они показывали полночь и 1 минуту. Странно. Вчера в это же время стуки и начались. А может, кто-то прикалывается так надо мной? Шутки ради. Но это уже не смешно, подумала я. Стуки потихоньку нарастали. Как же меня это разозлило. И я со всей силы долбанула рукой по стене, что аж больно стало. Вдруг все затихло. «Испугались?» – подумала я. Но не тут-то было. Раздался еще больше громкий и жуткий стук. Крошки со стены попадали. Мне стало страшно. Нормальный человек не стал бы так издеваться. Обняв подушку, я сидела на диване и пялилась на стену. Страшные звуки продолжались. И внезапно все закончилось, когда часы показывали полночь и 5 минут. Тишина. Успокоившись, что все затихло, я легла спать, но в эту ночь я свет не выключала. Раздалась мелодия будильника. Я встала и, сделав утренние дела, пошла на работу. Наступил вечер. День прошел так себе. От вечной ходьбы у меня очень ныли ноги. Зайдя в свой подъезд, я решила заглянуть к соседям и выяснить, что же там происходит. Позвонив в звонок, мне никто не открыл. Дома нет никого, что ли? Или днем они спят, а ночью в стену барабанят, подумала я. Прозвонив в эту квартиру минуты 3, я решила заглянуть к другим соседям и узнать, кто там живет. И я постучала в соседнюю дверь, так как звонка там не оказалось. Мне открыла пожилая женщина. «Вы что-то хотели?» – спросила она. «Здравствуйте, я хотела узнать, кто живет здесь», – сказала я, указав пальцем на ту квартиру. «Да там же живет 39-летний мужчина по имени Павел со своей 9-летней дочкой Алисой. Но их уже неделю как нет дома, они вроде бы уехали в какую-то деревню к бабушке Алисы», — сказала женщина. «Как уехали?» — спросила я немного шокированным голосом. «Да вот так, скоро должны вернуться, наверное. Ой, у меня сейчас там блины сгорят», — сказала женщина. «Ладно, простите, если отвлекла вас, и спасибо за информацию». И я ушла в свою квартиру. Никого нет дома. Но кто же тогда в стену долбит?
Женщина не должна вроде обмануть или подшутить, она уже не в том возрасте. Тогда что же это? Часы показывали 20:02. Мне ничего не хотелось делать, я с ужасом ждала полуночи. Но время идет, и вот настала полночь. Я села на диван и, сильно обняв подушку, стала смотреть на стену. Я уже покрылась холодным потом, по телу начали бегать мурашки. Сердце начало бешено колотиться. Еще 10 секунд. 5. 1. И вот он. Жуткий стук в стену. Я от страха содрогнулась, сжав подушку сильнее. У меня на глазах появились слезы. Я сильно зажала уши, но это не помогло. Стук был очень громкий. Полночь 5 минут. Стук в стену прекратился. Спать мне совершенно уже не хотелось, и я просидела всю ночь на кухне. Но к 5 утра меня начало покачивать, и я уснула. В 7 утра прозвенел будильник, и вскоре я ушла на работу. Рабочий день закончился, пора домой. Но, честно, я хотела бы остаться на работе, ибо домой идти не было ни малейшего желания. А если переночевать у родителей, подумала я и стала набирать номер мамы. Гудки. «Мам, привет, можно я переночую у вас? Мне одиноко одной, да и соскучилась я по вам». «Ну ладно, в другой раз так в другой раз. Желаю хорошо провести время», — ответила я и сбросила трубку. Делать нечего, я пошла к себе домой. Перекусив и перебравшись дома, я села за комп. А что делать-то? Время было 20:25. В интернете я нашла очень интересный сериал и позабыла о своем страхе. Сериал закончился, а время было уже 23:59. Скоро. Я решила выйти в подъезд, чтобы не слышать этот ужасный стук в стену. Но пока я накидывала халат, все началось. Раздался тот самый стук. Выбежав в подъезд, я увидела, как поднимается какая-то бабушка. Поднявшись, она встала возле той квартиры и стала рыться в своей сумке. Я к ней подошла. «Здравствуйте, это вы здесь живете?» – спросила я бабушку. «Здравствуй. Нет, здесь живет зять мой с внучкой. Но они телефон уже неделю не берут, вот я и решила к ним приехать. И как раз зять мне дал запасной ключ». «В смысле? А мне соседка сказала, что они к вам неделю назад уехали. Кстати, а где мать Алисы?» «Нет, они не приезжали ко мне. Мама Алисы погибла в автокатастрофе», — сказала бабушка. «Понятно. А почему вы так поздно пришли? Поезд приехал в такое время». «Ясно. А можно мне зайти в квартиру вместе с вами? Дело в том, что мне кто-то каждую полночь в стену из квартиры долбится. Да и сейчас. Слышите эти стуки?» «Ну хорошо». «Нет, не слышу никаких стуков, слух у меня плохой», — сказала она и стала открывать квартиру. И вот дверь открылась. Мы вошли в квартиру, и эта бабушка стала звать Алису и Павла, но никто не отзывался. Услышав эти ужасные стуки из зала, мы вошли туда и почувствовали запах тухлятины. Но там никого не было. Но была дверь в комнату, откуда раздавались эти громкие стуки. Медленно мы открыли дверь и увидели, что там висит и сильно качается на петле, ударяясь ногами о стену, мужское разлагающееся тело. Я просто пала в ужас и застыла, а бабушка просто начала охать. И в стороне я увидела, как какая-то бледная и полупрозрачная девочка лет 9 раскачивает мертвое мужское тело, при этом ужасно улыбаясь. Но бабушка, кажись, ее не видела. Через несколько минут девочка-призрак исчезла, и тело перестало качаться. Вскоре мы вызвали полицию, они приехали и нас попросили выйти из квартиры. Даже соседи вышли из своих квартир и стали шептаться о происшествии. Тело Павла и Алисы вынесли из дома, и их увезли. Позже я узнала, что Павел отрубил своей дочери голову, а сам повесился. Причину убийства дочери и самоубийства Павла я не знаю, но дух Алисы не успокоился, и она приходила каждую ночь, чтобы поиграть телом своего отца. И, к счастью, стуков больше не было. Но я иногда видела Алису из окна в полночь и 1 минуту.
Она стояла и раскачивала качели в нашем дворе.